Всем привет. Мотор 1.9 Кедик BLS. Поменял кучу всего. Есть давление масла загоралось. Поменяли датчик. Кучу всего. Я был, конечно, в шоке. Проблема не ушла. Поменяли распредвал. Компенсаторы новые. Думали, проблема там. Но, короче, слил масло. Снял коренные. Вот такая вот проблема. Как видите на видео, проблема жуткая. Еще была проблема, в тосоле есть соляра. Снял голову, проверил все, оказалась трещина в голове. Надо менять голову, клиент согласился. Идет чистка клапанов. Вот такие вот клапана у него были. Заказал голову, почистил клапана. Завтра будет сбор головы.